Доброго времени суток. Вчера состоялась очень интересная партия моя с Сергеем Садовским. Но основное интересно оно в конце будет, поэтому я сильно сосредотачиваться не буду. Наверное, на начале партии покажу вкратце. Вот я пошел 17-21. То есть думал чуть-чуть может где-то удивить, но 31-26 и 12-17. Идея этого хода 12-17. На этот ход не было разменов, потому что вот сейчас играла многочисленная партия, не то что сейчас, вот последнее время, и как-то игры здесь не получалось, поэтому у меня какой-то предрассудок здесь. Поэтому сразу 12-17, ну вот 38-32. Сейчас я понял, что будет связка, и вот здесь у меня интересные воспоминания нахлынули. Это 2014 год, я играл Кирху Говарди, я давал эту партию очень с китайским спортсменом. Такой интересный, кстати, он спортсмен сам по себе был, у него походка такой, он чуть полноватый, и у него такая походка была как у панды. То есть, ну, я не знаю, это стиль такой или нет, но вот он так ходил, интересно очень. Панд, я так вот не смотрел даже на видео, но я посмотрел мультик в свое время, Панда Кунг-фу, мне очень понравилось, поэтому вот такой стиль, наверное, он тоже посмотрел. Ну, и я думаю, что в Китае он видел реально панд, поэтому может и то быть. Поэтому у меня такие воспоминания интересные нахлынули. Ну, думаю, будем играть. Ну, я уже здесь приготовился чуть-чуть, честно скажу, по-другому играть, чем было в том дебюте, что я играл с китайским спортсменом тогда, в 2014 году. Я еще после этого играл этот дебют. Но вот 42-38 я понял, что ничего не получится. То есть, надо играть как-то по-другому. 20-25, ну, вот ход здесь, чтобы мне больше как-то было вариантов. Именно вот этот ход был сделан. Здесь я тоже, кстати, начал задумываться. Один момент. То, что все-таки у белых будет достаточное количество темпов, если выйти из классики. Ой, не с классики, извиняюсь, со связки. И вот эти вот выходы меня, кстати, по ходу партии достаточно сильно тревожили. Потому что можно было где-то выйти с интересной вроде бы позиции, но там недостаток темпов было, и явно позиция похуже. Поэтому вот с этой точки зрения вроде бы ход не очень хороший, но с другой стороны в этих связках все-таки играется, ну, играется чуть по-другому, то есть другие принципы, естественно, связочные. 14-19. Ну, был, конечно, ход 20-24, но мне почему-то казалось, вот все это продиктовано, почему я говорю, что долго смотреть вот, начало партии не будем, что мне казалось, что здесь игры больше. Вот почему-то. То есть сыграли так, 30-25, ну вот, 40-34, понятно, что связывать поставит, тут кол и, ну, собственно говоря, непонятно, что черным делать. То есть на 14 просто поменяется. И что делать с этой связкой, непонятно будет. То есть поиграть то хочется, но что делать вот со связкой, непонятно. Так, 34-30. 18. Вот здесь тоже 20-24, тоже, честно говоря, неохота было мне. Какие-то возникали вот эти вот моменты. Даже 49, я вот не помню толком, что я тут считал. Конечно, есть вот эти ходы, но я не считал. Вот это за хорошие варианты как-то. 7-12, допустим, или как тут 7. Ну, и тут и 44 есть. То есть с этой мыслью не поставишь. Далее, если вот здесь пойти 4-10, да, наверное, интересно все, но может быть вот такой вот не очень красивый ход быть, и непонятно, что делать. То есть
разменивается, потом еще раз разменивается. То есть может вообще ничего не быть. Поэтому как-то вот избрал я это продолжение, хотя, ну, ничего тут у меня абсолютно нет. Если честно, ничего нет. Т4, 29, все логично. Ну вот ходим, я уже хочу куда-то вторгнуться при случае. То есть 45. Вторжение, понятно, что эти вообще ничего не дают. То есть здесь просто меняются шашки. Вот таким образом меняются шашки. Поэтому тут задумался, что делать. И вот получается вот эти варианты 14-20. То есть, ну, при случае вот этих нету 33-28. Ну, понятно, это глупо смотреть вот эти варианты. И 40-34. Опять, если 20-25, то 30-24 и так далее будет. То есть здесь 20-24. Вот здесь тоже я задумался. Ну, конечно, не хотелось здесь в какие-то вот 7-12 глухие связки в эти уходить. Поэтому 9. И вот здесь, конечно, был ход 4-9. Ну, что-то при расчете, вот что-то мне не понравилось, честно говоря. И уже как-то со временем начались подтяжки сильные со временем, поэтому я решил 24-30. И, наверное, я пожалел здесь об этом, потому что было 32-28. И вот здесь-то как раз я и задумался в этой позиции. Потому что, в принципе, видите, группировка достаточно плохая. Что делать? То есть я хотел какой-то вариант 4-10. Кстати, самое интересное, что вот программа показывает 4-10. Смотрел я этот ход, но я чуть-чуть решил схитрить тут. Вот именно 3-9. И вы сейчас поймете почему. То есть на этот ход все-таки есть вот этот ход. И здесь я вытягиваю. Здесь не двинешься. И здесь я чуть-чуть вытягиваю ходы белых. Вот вытянул 41-37. И уже, я считаю, чуть-чуть другая игра пошла. 4-10. То есть идея вот этих всех ходов была на этот. Вот этот. О, так, подождите. Секунду. Я не прав. Очень сильно не прав. Ну, допустим, на этот ход вот мысль такая стоит. Ничего тут нету вроде бы, но вот давайте отсюда покажу. Вот на 4-10 идея была вот этого хода. Вот какая мысль. Давайте отсюда еще раз я повторюсь. Но вот здесь вот 29. И здесь, кстати, надо было, наверное, скорее всего, вот так вот. Может и играть за меня. Я сейчас только это все заметил. Я хотел вот здесь вот 3-9. Вот играть эту позицию именно. Но тогда здесь мне почему-то казалось, что вот каких-то вариантов больше забил. Типа 41-36. Ну, и вот эти вот позиции мне почему-то не понравились. То есть, а здесь я, наверное, как-то вот считал, что очень хитро пошел. И все-таки на 41-36. Так, что у меня тут было? Ну, опять, скорее всего, надо 4-10. Где-то, наверное, я думал, что здесь вот пойти. Вот этот ход сделать. Конечно, позиция у черных-то так себе, я бы сказал. Ну, если не больше. Здесь у меня тоже колебался между тем, что где-то уже разменять надо что-то сделать. Либо продолжать играть острую позицию. Ну, вот как-то все само по себе разрешилось. То есть 41-37 сделал Сергей ход 4-10, 29-24. Ну, я уже сказал, что 17-22. Вот ход
ход, скорее всего, я бы сделал, конечно, если бы такой был вариант. 14. Ну и вот здесь вот позиция уже такая интересная. Но здесь момент, смотрите, какой. У меня уже подтяжка по времени очень такая сильная была, поэтому я здесь последние ходы делал, даже вот 10-15, честно говоря, были у меня тут мысли даже с 17, с 18-22, но здесь 47-42 я не стал даже смотреть вот эти варианты. Потому что вот эта связка тогда остается связка автоматически. То есть, и я даже не стал это считать автоматом. Ну и правильно сделал. Я думаю, что правильно сделал. Можно было как-то 10-14. Но я специально здесь 10. Потом вот этот маневр сделал. Для чего? Чтобы сохранить ход. Ну, я рассказываю. Вот, может, кому-то интересно, как было в партии. Ход моих мыслей во время партии. Ну, вот сохранил я тут. Время, можно сказать, 33-28 было, 9-14. И вот здесь наступил фактор русских шашек, я считаю. Кстати, по поводу 9-14, давайте посмотрим вот этот ход. Мысль была, если 18-27, вот такая вот, 25-30. Ну, вот видите, такое тоже бывает. Если на 17, то сюда, а вот, наверное, такой ход лучше, я думаю, был. Ну, вот таким образом. Ну, понятно, что я так бы не ходил. Ну, то есть, играл всю партию не для того, чтобы так вот размениваться, если честно. Вот 9-14 был сейчас интересный ход. 36-31. 45-й ход, кстати, цветнотный. Цветнотный ход 36-31. Ну, я понял, о чем Сергей потом после партии говорил. То есть, играет он в русские шашки, понятно. Очень сильно играет в русские шашки. И вот у него вот эта мысль была. 28-22, потом побили и побить 26-17. То есть, просто выигрывает. Я понял, что тоже... Ну, зашел, вот, это не глюк, это игра в другие виды шашек. И вот ошибся он. Особенно цейтнот, когда уже поиграли, чуть-чуть какое-то было напряжение в партии. То есть связка все-таки, я считаю, что напряжение достаточно хорошее напряжение. И поэтому вот он ошибся таким образом. Конечно, у меня вот эта комбинация была, я эту комбинацию видел, но я как-то откинул сразу. И, кстати, тут откинул-то я откинул, но я, честно говоря, не видел последствий. То есть, я считал, что 32-28, но вот здесь вот на 32-28 как раз-то на 50. Вот этого хода я вот вообще не видел. То есть, ну, идея такая, если двигаться, то... нельзя. Почему вот этого хода не видел? Я бы, наверное, даже провел эту комбинацию. Позиция-то ничейная. Здесь позиция ничейная. 42, ничейная позиция. Тут, ну, я думаю, что даже вот в партии, ну, сделал бы он ничью, тем более после цейтнота. Но вот факт остается фактом, что я после этого хода почему-то ничего вообще не видел. То есть, если бы я видел, что так, то, наверное, я бы пошел так. Но вот это 45-й ход, цветнотный ход, еще последний цветнотный ход. И вот я решил все-таки пойти 17-22. Ну, здесь я, кстати, ничего тоже не видел. То есть, перебирал вот эти... сказать, чтобы я здесь видел идеи, которые в партии, даже мысли, которые были в партии, то есть, тоже не видел ничего, но я здесь уже начал перебирать. Хочу сказать, в цветноте я не видел ничего. Уже здесь, естественно, я уже что-то видел, что-то считал. Много считал в этой позиции, но, как выяснилось, потом неправильно, но это уже второй момент. 19-23 вот ход.
То есть считаю все вот эти вот варианты. Здесь даже интересно, такой, конечно, ход есть, но, естественно, не надо проводить здесь ничего. А вот есть 34 ход, есть 38, 33, и как-то у меня тут не сильно что-то получалось. Потом смотрел ход и 18, 23, но остановился на этом вот продолжении. То есть, если 38, то я хотел первоначально, конечно, ходить здесь 12-17, насколько я помню. 12-17, то есть идея такая, потом где-то поменяться и так далее. Давайте посмотрим. И вот здесь, здесь. Я хотел только как раз пойти 14-19, но вот этот ход, я думаю, не очень удачный был с моей стороны. Почему? Потому что такие вот варианты. 44-39 было. Непонятно, что мне тут делать в этой позиции было. Но это время после цейтнота я уже что-то могу сказать, что что-то посчитал. Ну и я думаю, что что-то бы насчитал в этой позиции, поэтому 14-19 неудачный ход, а здесь просто приклейка была. И вот шансы у меня то очень большие здесь, я считаю. То есть сюда ходить на 5-10 нельзя, потому что вот этот вариант ставить тоже нельзя. Надо что 32 отдавать, потому что грозит. И вот такие ходы, и непонятно, что делать тут. Кстати, может быть и ничейная позиция. Да, может быть, кстати, ничейная позиция. Может, и надо было таким образом ходить. Да, вот у меня уже мысли возникают, что может надо было таким образом. Кстати, я не помню, что я считал тут. Считал я такой ход, но вот у меня здесь ничего не получалось. Я помню. То есть, по-моему, даже вот этот вариант. Но есть и размен, да, кстати. Не помню, честно говоря, не помню, что считал. Но давайте смотреть дальше, что было в партии. Наверное, надо было так. Сергей что-то, по-моему, хотел пойти, но что-то ему не понравилось. И что-то у меня тут, вот не помню, что у меня тут, но что-то было в этой позиции. Может даже, да, кстати, вот интересно, ход 14, дайте посмотреть. По-моему, вот такой ход смотрел. Да, ну вот в эту позицию смотрел, да. Вот здесь смотрел, да, что-то тут. Так, 26. Еще. Да, играли бы эту позицию. Наверное, я тут тоже просчитался. Вот я сейчас думаю, в принципе. Так, ладно, 11-17, 33. Здесь у меня уже мысли появились. Так, на 33, 28 я, естественно, бы ударил сюда. Здесь, кстати, вот опять, я честно скажу, опять вот долго не играл, не видел. Мне вот сейчас смешно. С утра мне смешно абсолютно, но я не видел, что две шашки бьют. То есть я видел, что бьют одну шашку, потом ставим куда-то 5-10, я отхожу, и вот мне ударяют 32 и на 23. Ну, может, когда ближе, конечно, подошли бы, я увидел, что надо две шашки бить, но и Сергей бы две шашки не отдал, тоже была большая надежда, конечно. Это я шучу, естественно, не отдал бы он. Поэтому вот видите, такие веселые, все так очень весело. Но это у меня уже позиция устраивала. То есть я об этом 16 или куда. Все тут нормально. Играли бы эту позицию. Потому что там в один момент у меня в расчете было дальше позицию играть 5 на 2. 5 дамок на 2 получалось. Ну, наверное, бы играл. Но, честно скажу, не помнил, как там ловить, но играл бы, наверное. 17-22 было.
Ну, то есть на 38. Скорее всего, вот этот ход на 30, я думаю, что на 30 вот этот ход выиграл. Но возможно, что я бы и 14-20. То есть сюда с этим пошел. На 31 вот я считал вот этот момент. И считал, что у меня тут все очень хорошо в этой позиции. Вот такой момент. Дальше 44-40 было. Я здесь понял, что сходимость... Так, давайте. Так, 6. Так, ориентировочно покажу, что я тут хотел, что я считал. 14-20, ну вот 14-20 основная мысль, что покуда оставить на 38-33, оставить вот эту вот идею, но когда шашка уже уйдет на 40, видите, как и получилось в партии. 38, если куда-то сюда, то уже 22-28, вот идея есть. На 33, 20-25. Это было в партии 44-40, но я здесь уже провел комбинацию и выиграл вот эту. А была еще такая идея, я считал, ну, конечно, проиграна эта позиция должна быть. Сюда надо нападать, но не видно ничего, надо нападать. И вот такая мысль. Ну, еще бы здесь играли, но позиция, понятно, что выиграна у черных. Не вижу ничего. То есть, вот такая моя партия была. Кому-то она может интересно, кому-то нет. Но я рассказал, что было у меня в голове в партии. Как видите, ошибок очень много. Вариантов неправильных очень много. Ну, вот какая-то, наверное, мне помогла, может... Ну, чуть удачи мне улыбнулась в этой партии. Итак, до новых встреч.